Начнем с чего полегче. Скорее всего, это текст песни. Не своими шагами от чужих порогов, не тот, который есть я по правде, бредет с одиночеством белым в ногу, дорогой пустою чьей-то. Тополя по линии жизни в небо, и тот, который вместо тебя сбылся, беззвучно шепчет, думает, мне бы, ты знаешь, что не родился, приснился, но ты родился. У того, кого нет, не может быть грусти вечной, но грусть оставляет следы динозавра в мягком. Так как же им быть, ответь, небожитель верхний, если за каждой дверью новое утро плаха. Мои стихи старые нравились старухам и необразованным матерям. Новые рифма твари не понравятся никому. Расфуфыренные филологи пафосно фыркают, не в состоянии различить форму и содержание строк. Если бы я был посредственностью, как вы, писал душевно бездарно, то давно бы получал запредельные гонорары в виде всеобщего преклонения. А так фермеры от поэзии бросают в меня тухлыми помидорами расфасованной графомании. Фиат люкс, наплевать, катитесь к дьяволу, филистеры. Перо не соперник шпаги, и я не соперник вам, как свирепый тайфун вавилонскому муравейнику. Буква жоров и слава слова ложцев. Небольшие, такие настроенческие. Как говорит один мой друг, украинское хокку. Зима треснула где-то в районе хребта. Прозрачной лимфой сочится увечный снег. Пространство снаружи зыбкое, как во сне. Небо прилипло к ране куском бинта. Одной из моих любимых групп, безумных Тул, есть песня, можно прочесть приблизительно как Шим название. И вот она мне очень нравится и вдохновила меня на этот небольшой текст. Копошатся в раковинах ушей звуки моллюски, бесформенный студень чувств, внушают тебе верить или любить, убивать или прощать. Шепот простейших под чешуей. Шим. Ну и самое свежее. Из черного горлышка вылетит Рождество, отыщет в тебе отверстие для корней, прорастая наружу липкими красными лентами праздника, который всегда с тобой. Он спит внутри до поры выходить на бис. Кричи! Для этого они собрались. Кричи! Ну и последнее на сегодня. Древо ловек корчится щупальцами ветвей под рокотом топора. Бурые смолы стекают по бедрам вниз. Хрипит подрубленный ствол. Отзывается птичий хор. Спасибо на сегодня.